глубокие вопросы, связанные с атлетизмом, с воспитанием атлетизма, хотели как можно на массовый язык говорить можно на хозяйстве. Конечно. И здесь как раз это, я думаю, не тот вопрос, который можно легко ответить и легко решить. Нам всем над этим надо думать, всем надо этим заниматься, разговаривать, вырабатывать решения совместных. Согласна. Спасибо. И давайте не нарушать традицию, да? Да. Уже, наверное, 5-й год. Пожалуйста, меня надо сфотографировать. Татьяна, Добрый день. Александр Сергеевич, вы уже упомянули, что Якутия в этом году была признана самым креативным регионом на конкурсе Russia Creative Awards. Скажите, какими критериями оценивали участников и благодаря чему нам удалось пройти тот же Татарстан, который также был в финале, в котором в этом году был построен очередной IT-парк площадью 47 тысяч квадратных метров? Или можно ли считать, что наш креативный кластер, который также в этом году был построен, исходя из этого, круче, чем этот IT-парк? И в целом, как вы оцениваете эффект от введения креативного кластера в Якутии для Дальнего Востока и в целом, я думаю, для страны? Спасибо. Коллеги, я не знаю, по каким критериям оценивается этот конкурс. Он очень серьезный. Там примерно, как вы рассказывали, подход как при Оскаре, то есть есть определенное количество ведущих экспертов страны, которые рассылаются, ну, как бы портфолио участников, они сами тоже получают информацию, обсуждают и называют победителей по тем или иным номинациям. Там же номинации 10, там не только самый креативный регион, там самый креативный человек, сыгравший самую большую роль в креативных индустриях, который Герки стал, например, там самый креативный проект и так далее, и так далее. Самый социальный, там, самый лучший меценат, в этом году Алишер Усманов стал. Вот. Мы стали победителями, и в финале у нас были соперники не только Татарстан, там была и Ленинградская область, там была и Тюмень, Ханты-Мансийский округ, да, ну, такие реально, не Тюмень, а Красноярский край. Я вообще думал, что Красноярск выиграет, потому что реально они в креативной индустрии вкладывают очень много. У них, и у нас есть чему у них учиться. У них в университете, например, есть отдельный целый факультет, который как раз под гастрономию заточен, под именно продвижение своей гастрономии. Есть у них реально замечательные проекты креативной индустрии мирового масштаба. Есть хорошие очень ребята, креативную неделю они региональную всероссийскую проводили. Вот. Ну, я думал, что они, наверное, нас опередят, может быть, да. Вот. В душе я верил, что мы там, может, вторые, третьи, а может, первые. Когда я поверил, что что-то случилось, когда мне есть прием на Сергея, ну, от Сергея Владимировича Кириенко позвонили и очень попросили, чтобы я постарался лично сам. Ну, я понял, что раз просят, то, наверное, что-то есть. Вот. А так, конечно, когда я приехал, мне уже там сказали, что Александр Сергеевич стал победителем, поэтому выходишь туда, здороваешься так, говоришь так, ну, это как всегда бывает. Вот. При этом для нас это огромная честь. Почему? Потому что эта премия получается только второй раз. Первый раз Москва, второй это на всю историю. Круто. В дальнейшем, чтобы вы в следующем году не спрашивали, почему вы не 5 лет мы теперь не имеем права побеждать. Мы можем участвовать в проектах в других номинациях, там, лучший проект, там, какие-то социальные инициативы, но креативным регионом мы 5 лет точно уже не будем. Вот. Это как Собянин мне сказал, я думал, что я приехал за призом. Мне сказали, что, во-первых, 5 лет ты не получаешь, а во-вторых, сказали, что АСФ отступит. Какое разочарование. Алексей Сергеевич, но в следующем году, когда вы говорите уже передавать очередному чемпиону. Миша, поверь мне, там есть кому передавать. А так, я доволен, что креативный кластер нам в этом году удалось запустить. Считаю, что это будет замечательный проект, может быть, даже более успешный, чем IT. Потому что мы уже сейчас имеем такую, знаете, реализованную экосистему инновационную в республике, которая включает технопарк, IT-парк,
корпорацию развития, и венчурную компанию, фонд развития инноваций. И вот как раз то, что в нашей креативной индустрии, там, кино, музыка, фэшн, они все уже вот на этой волне драйва сейчас попадают, вот, созданное для них пространство, созданное как надо создавать в твоей просьбе, да, я считаю, что оно синергию такую реально принесет и хороший результат, очень хороший. Я чувствую, у меня есть чувство, еще, знаете, вот, мир, если не вздрогнет, да, то, по крайней мере, нас точно услышит. Спасибо. Спасибо. Олег. И, Арсений Сергеевич, как вы планируете работать со свободными СМИ? Ну, независимые я не буду говорить, свободные. Я вообще считаю, что все СМИ не свободны от своих читателей, слушателей, зрителей. Это должна зависеть. Так вот, честно. Вот. Что касается работы, то я считаю, что нормально работает. Никаких здесь сильных, знаете, революцию устраивать не надо. Есть система грантов достаточно большая, да, достаточно причем такая широкая. Есть поддержка личная. Я всегда, если журналисты ко мне обращаются, будь то после по тем или иным таким больным вопросам, я всегда на них реагирую, да, и буду также реагировать. Потому что каждого из вас я практически лично знаю, да, и не только эти медиа, но и задолго до этого. Поэтому знаю, кто правду говорит, а кто там, может быть, что-то там прибавить, но, слава Богу, таких мало. И буду также продолжать работать, как говорится. Я в этой части не тот человек, который сегодня так, завтра так. А ведь в этом году, несмотря на запреты, на санкции, да, мы первыми в России провели полноценный чемпионат мира по масс-рестлингу с участием многих стран мира, а также вот недавно осенью мы провели международный турнир Гран-при памяти нашего выдающего тренера Дмитрия Петровича Поркина с участием 14 стран мира. И вот через 1,5 года планируем провести международные игры «Дети Азии» в Якутске с участием всех стран Азии. И на деле наша республика доказала, что спорт не политика. И как вот, отзываются, хотелось бы узнать, как отзываются в правительстве России, в руководстве Минспорта России об этих событиях. И как видите дальнейшее развитие спорта в Якутии? Спасибо. Раз вы взяли дому паспорта, спросите, да, свеждаем, пока ты вопрос задашь. По нашим мероприятиям мы вообще провели уникальные соревнования. Это и чемпионат мира по масс-рестлингу, и гран-при Коркина. Вообще многие оценивают, что это, наверное, лучшие такие международные мероприятия, которые проведены в стране в этом году. Особенности оценивают гран-при по уровню побед, потому что реально состав участников, мастерство, уровень соревнований был практически немногим уступал чемпионату мира, а с учетом вообще вот той борьбы, которая была, может быть, даже во многих местах они не восходили то, что было непосредственно на самом чемпионате мира. Не, и по накалу, и по качеству борьбы, и по уровню тех преподавателей. Вот. Что касается игр Дети Азии, это одно из немногих международных мероприятий, которые сегодня в стране у нас проводятся сегодня из-за неконструктивной политики международных спортивных организаций. Совсем скоро, в феврале, они откроются зимние в Кемерово. Надеюсь, они пройдут тоже на хорошем уровне. Сейчас подготовка идет такая достаточно серьезная. Что касается наших игр, мы недавно со Станиславом Поздняковым, президентом Олимпийского комитета, обсуждали наши подходы. Нас полностью поддерживают, и правительство страны поддерживает, комитет будет работать по ряду направлений федеральных. Надеемся, что число участников из стран Азии
будет очень близко к рекорду. То есть мы порядка 40 стран ожидаем на 2024 год. Конечно, надо было большую работу провести, и послание свое я про это говорил, про устройство Якутска, про строительство новых объектов, ремонт тех спортивных объектов и учебных заведений, в первую очередь, нашего университета, его общежития, которые мы предполагаем провести до начала июня. Отличительная черта будет то, что попросил нас Олимпийский совет Азии, чтобы игры были проведены раньше. Мы же раньше всегда их проводили уже там во второй половине июля. Сейчас они все-таки это связывают с тем, что Олимпийские игры в Париже начинаются чуть раньше. И они просят нас провести игры, мы с этим должны будем согласиться, с 25 июня по 7 июля 2024 года. Ну, как раз во время ИСЭК, поэтому у нас ИСЭК, я имею в виду, у меня коллеги Еще больше народу приедет. глазами смотрели, когда я объявил, что у нас дети Азии и наши ИСЭК, они будут совпадать. Понятно, что как-то решил ситуацию, но такая далеко не стандартная. Поэтому виды дополнительные спорта тоже определены, которые у нас там появятся, там и стендовая стрельба, там и танцы спортивные, включая брейк-дансы. Гому сейчас предложили как какую-то виртуальную игру, шахматы. Ну, в итоге у нас дополнительные виды спорта тоже определены, появятся. Уверен, что в целом они игры, как всегда, на высоком организационном уровне, спортивном уровне. Ну и мы все на самом деле сейчас только отдали эти игры на сторону, да, поняли, что лучше, чтобы не игры это у нас проходили. Мы должны соскучиться. Александр Сергеевич, вот во время Дней Якутии в Сент-Фриде, значит, такой проект региона, как «Синергия Арктики», в лице Матвиенко, значит, было озвучено, что получит поддержку. У меня вот сегодня миссия такая, официальный Архианский район самый крупный среди арктических районов, и там мобильная связь работает через раз, это всем известно. И 4G, и по соседству, конечно, ЛН-Хакасия национальная область. Вот у них просьба включить в первую очередь как пилотный район. Спасибо. Здесь никаких пилотных регионов не будет. Мы хотим этот проект, на самом деле, громадный, самый большой проект телекоммуникационной мировой Арктики сделать за 3 года, 23, 24, 25 год. Полностью реализовать 7000 километров волоконно-оптических линий связи проложить, все районные центры наши арктические, все их охватить, вот, и выйти в конечном итоге в нескольких местах на берег Северного Ледовитого океана с дальнейшим подключением к трансарктической подводной линии, которая сейчас тоже протягивается, Северный экспресс, называется, вот, с тем, чтобы вообще закольцевать всю эту систему. Это Минцифры тоже поддерживает, буквально вот Максим Шадаев, Максут, он на этой неделе в своем аккаунте тоже про это написал, что этот проект уже будет реализовываться со следующего года. Поэтому сделать. Там, конечно, он совсем не дешевый, да, по минимальным оценкам 12 миллиардов рублей, но я считаю, что цифровое неравенство в республике мы должны ликвидировать нас и всех. Спасибо. Владимир Степанов, пожалуйста, газета. Александр Сергеевич, у меня вот такой вопрос. В вашем послании было озвучено, на мой взгляд, очень справедливая критика в отношении Министерства сельского хозяйства и глав УЛУСов. В том, что вот они работают по старинке. Хотя в этом году выделена очень большая сумма, впервые вот 14,2 миллиарда рублей, да? И как их теперь реорганизовать или провести какие-то кадровые перестановки, может министра вот, поменять, посадить другого, или как еще можно сделать, чтобы улусные главы, которые больше сориентированы работать на социальных вопросах, чем на организации новых производств и сельского хозяйства. Вот такой вопрос. Спасибо. Когда вы слово по-садистски. Коллеги, здесь же вопрос не в том, чтобы кого-то поменять, кого-то назначить. Да?
Я вообще считаю, что Александр Павлович Аббасов далеко не самый лучший министр, который у нас был в истории. Вот, это раз. Во-вторых, конечно, при нем стало гораздо больше порядка. Я точно могу сейчас сказать, что воруют в разы лучше. Это мы видим по итогу наших проверок. Раньше 18-19 году мы остановились после любой проверки по использованию денег на сельское хозяйство. Вот, сейчас уже единичный случай, к счастью. Вместе с тем, конечно же, надо меняться. И об этом я сказал. Надо новые методы находить, новые формы находить. И не просто все время мечтать, что за счет крупного рогатого скота, за счет молока, грубо говоря, да, и жеребятины мы можем построить счастливую, благополучную жизнь в сельском хозяйстве. Конечно, нет. Вот. Там же себестоимость, понятно, деньги, которые можно получить за это, тоже понятно, да. И вопросы надо ставить совсем по-другому. Я об этом уже неоднократно говорил, но, к сожалению, не до всех еще доходит. Главная задача сельского хозяйства Якутии – это обеспечить нашу продовольственную безопасность, чтобы мы своими продуктами у себя, по крайней мере, по основным продуктам обеспечивали, ну, если не на 100%, то близко к 100%. У нас сейчас в среднем, вот если по всем продуктам, овощным, рыбным, мясным, молочной продукции по всей посмотреть, у нас обеспеченность в районе 50%. Это мало. Вот. Было там 40 с чем-то, немножко выросло, но все равно мало. Вот. И это главная задача, которая стоит перед, не только перед Минсельхозом, конечно, но и перед главами УНУСом, потому что я об этом тоже сегодня говорил, большинство полномочий сейчас у них. Большинство денег сейчас у них. Вот. Земля, в том числе сельхозназначение, она тоже будет стать собственностью. Вот. И эффективное управление — это не только там стратегии, еще одна, деньги выпрашивать, да? Это умение правильно поддерживать эффективные хозяйства, правильно их кооперировать, правильно их продвигать, новые формы находить, новые виды производства находить, инвесторов. Потому что сельское хозяйство, оно в том числе для инвесторов тоже интересно. Просто любой инвестор, который с нашими чиновниками из Минсельхоза или на устном уровне сталкивается, да, они просто немножко шоки. Ну, шоки не шоки, да, но они говорят, а можно мне ждать? Попозже приедем. Как говорить, посадите кого или там поменяете кого-то, когда приедем, посмотрим. Сложно. Но вот я поэтому даже вот последний год отметил, я поручение по созданию высокопроизводительных новых проектов в сельском хозяйстве дал Минсельхозу, дал агентству по привлечению инвестиций. Потому что реально это надо делать совсем на других основах, других подходах, и лишь чем пытаются все другие делать.